Сьогодні після мітингу ми зачитаємо резолюцію, що прийняли разом. І потім в наметах кожен з вас, як громадянин України, я як громадянин України, підпишемо її і будемо збирати людей. Будемо збирати людей кожен день, кожну хвилину. Зараз слово для виступу надається Деркачу Володимиру Григоровичу. Ну, ви знаєте, так хто це такий? Нагадаю, це у нас голова всеукраїнського об'єднання ветеранів Чорнобиль Чорнобиля. Будь ласка. Друзья, мы начинаем свою работу. В том году мы делали ее как могли, но получилось не совсем так, как мы хотели. Нам не хватило всего лишь, ребята, двух дней. Нам не хватило 13 -го числа и 14. -го, так как комиссар ОПСЕ, который приехал в Украину. ответственно. И тогда бы вопрос чернобыльский решился для всех чернобыльцев в Украине сразу. Но 12 числа нашу акцию слили в унитаз. Это очень обидно. Я говорил, еще раз скажу, тяжело ощущать предательство. Тяжело ощущать утрату друга, которого знал и с которым был Грязную работу. Они разъединили нас, и на сегодняшний день здесь собралась в основном та категория чернобыльцев, у которых пенсии, ну такие маленькие и такие недостойные не нас, тех, которые в и 7 и 9 годам там работали, и которые решениями судов получили право получать эти пенсии, ребята. Ребята, именем Украины каждому из вас здесь стоящему было вынесено решение, в котором признали, что действия пенсионного фонда были преступными. И никто из нас, получив это решение, не пошел дальше, чтобы кто-нибудь из этой своры сел в тюрьму за то, что они годами нарушали законы, не выплачивали вам заслуженные поза... и установленные нормы закона пенсии. Это, же вы представьте себе, с пятого года работники пенсионного фонда и работники вот тех отделов, которые за вашими спинами, это большое красивое здание, они знали, что они преступники, но эти преступники и сегодня там работают. Эти преступники, я их по-другому назвать не могу, они сидят в областном управлении пенсионного фонда. Мы сэкономили на чернобыльцах, на детях войны и афганцах больше 14 миллионов гривен. Это нормально? То есть плюнули на Украину. На решение суда вынесено от имени Украины. Поэтому давайте, наверное, и мы, как афганцы, 23 февраля вернулись к нашей власти одним местом. Им стало не по себе, им стало обидно. Так это так, они посмели, они оборзели. И прав был наш президент, когда говорил, народ потерял страх. Вот хотелось бы спросить бы у Виктора Федоровича, не потерял ли он совесть? Он обещал каждому стоящему здесь из вас, что жизнь, она улучшится, что он услышит каждого. Но вот месяц голодовки там, он не соизволил к нам это приехать. Ни смерть Коноплева. Ничто не остановило эту власть остановиться, задуматься и сделать какую-то попытку исправить тот бардак, который творится в стране. Я хочу вам сказать следующее. В этом здании находится областной совет. Там находятся депутаты, которые избраны вами. Вы, стоящие здесь, делегировали права депутатскому корпусу Донецкой области, чтобы они защищали вас, в первую очередь, избирателей, которых, а, а, которые их туда избрали от того беспредела, который творится вот, в стране, в нашей области. И мы дважды обращались туда. Мы обращались к председателю, к руководителю фракции партии регионов Бобкову Александру Михайловичу дважды. Проведите в неочередную сессию. Наша задача была, чтобы политики Донецкой области, я повторяю, политики, а не губернаторы.